Слоганом хоккейного чемпионата является «Сумма столицы украинского хоккея» и запрошиваем всех на столичный чемпионат Украины с хоккейной на траве. Главным спонсором чемпионата будет выступать банк столичный, который также согласился быть генеральным партнером нашего клуба, начиная с этого года. С этого года меняется количество команд, которые будут играть в высшей лиге украинской хоккейной лиги у нас появилось две новых команды, которые команда из Крыма и команда из Борисполя, которые дополнят четверку лучших команд прошлого сезона. И также, что хочется отметить, у нас новый, новое название у команды «Динамо». Команда «Динамо» теперь будет выступать при поддержке Института физкультуры из Института физической и культуры Сумского державного педагогического университета имени Макаренко. Вот, э, практически все игроки команды – это студентки этого университета. Вот, и э, замечательно, что еще, одна, э, еще, еще один, э, одна организация, в которой сильны хоккейные традиции, будет также участвовать в развитии хоккея в Сумах и в Украине. По рейтингу получается, как четверка первая выглядит. Это первое место чемпионата Москва-Сумчанка, второе место – это Альта-Борисполь, третье место – это сборная Полтавской области, четвертое место – в прошлом сезоне это была команда «Динамо», а теперь это ИФК с по имени Макаренко. Вот. Пятое, пятое, место по рейтингу – это команда «Арзу Крым». И, «Арзу -Крым». и шестое – это хоккейный клуб «Колос» город Борисполь. Приглашаем всех 6 числа. С двух часов начнутся игры на стадионе и в 17.30 уже будет официальное торжественное открытие. В зависимости от погоды мы решим, в какое время начнет выступать группа Кая, либо же перед первой последней игрой, либо же в течение будет несколько включений. Вот, Но в любом случае все завершится грандиозным концертом. Это небольшой сюрприз конкретно группы Кая, организаторы даже об этом не знают, поэтому для затравочки приходите, пожалуйста, вы это сможете увидеть эксклюзивно. Я хочу поблагодарить всех, кто нас поддерживает, и хочу пригласить всех болельщиков поболеть за наш клуб и поддержать нас.